Всем привет, мои дорогие девочки и мальчики! Спасибо, что вы со мной и смотрите это видео. И продолжая тему рейтингов и итогов ушедшего 2025 года, сегодня мы с вами поговорим о лучших женских ароматах по мнению мужчин. Мы разберем топ-10 выбора мужчин со всего мира. Здесь будут те ароматы, которые мужчины считают наиболее притягательными, сладкими, манящими и сексуальными на нас, на женщинах. Итак, мы начинаем. Итак, 10 место. Для меня это, возможно, немножко неожиданно. Здесь у нас аромат гибискус махаджат от Мейсон Кривелли. И почему неожиданно? Не в том смысле, что аромат какой-то не такой или он чем-то плох. Нет, аромат прекрасен, и он вполне заслуженно вошел в десятку лучших. Скорее я говорю о том, что, мне кажется, этот аромат не так известен мужчинам, как я думала раньше, но похоже, что я ошибалась. Аромат действительно очень интересный, женственный, яркий. И это такое одно направление с длиной от Parfum de Marly. Не могу сказать, что это клоны, но это определенно такие сестрицы-близняшки. В ароматах есть много общего, а именно это нота розы в данных ароматах, но здесь еще есть гибискус, и он звучит очень натуралистично, очень ярко и добавляет своей красоты. А вот 9 место меня совсем не удивило. Здесь на 9 месте мужчины выбрали вечную классику, прекрасный женственный аромат Шалима от Герлен. И это действительно легенда парфюмерии, ему уже 100 лет, и на протяжении всего своего существования аромат всегда в топе продаж у бренда. Он и сейчас мега популярен, он шлейфовый, он стойкий, он переливается и играет нотами. На 8 месте аромат, который я обожаю, и я очень рада, я понимаю, почему он попал в этот рейтинг. Я говорю про аромат Black Opium, это классическая версия от Yves Saint Laurent. По итогам голосования он занял 8 место. Тут для меня все понятно. Когда я в этом парфюме, действительно, я получаю комплименты от мужского пола, он нравится мужчинам. Вот это его такая кофейно-цветочная сладость, это ванильность, это очень красиво, очень притягательно. Но на моей коже летом он такой немножечко too much, чуть удушающий, чрезмерно сладкий, но осенью, зимой, ранней весной это великолепно. Мне он кажется таким более вечерним, но зимой, правда, часто пользуюсь им и днем. Но мы переходим к 7 месту, и здесь выбор мужчин пал на аромат Bianca Latte. Кстати, хочу сказать, что этот рейтинг вполне подтверждает мое мнение, мои наблюдения о том, что мужчинам в большинстве своем, конечно же, не всем, но в большинстве нравятся именно ванильно-гурманские цветочные ароматы, какая-то ниша, какая-то эклектика им менее понятна и не так будоражит их сердца. Это унисекс аромат, но в моем восприятии он такой однозначно более в женскую сторону. Могу описать его как ванильно-молочно-медово-карамельный. Это пахнет как десерт, это пахнет как ванильное мороженое, это пахнет как молоко с медом или как сгущенка, вот что-то в этом направлении. На 6 месте удово-цветочный аромат Oud Satin Mood. С недавних пор я полюбила Oud, мне он нравится как на мужчинах, так и на женщинах, и именно этот аромат, он унисекс, и он хорош именно тем, что он действительно очень хорошо, интересно звучит как на мужчинах, так и на женщинах, по-разному раскрываясь на разной коже и вступая в химию именно с вами. Исходя из этого, он дает какие-то разные переливы. Здесь основные для меня слышимые ноты — это без сомнения, конечно же, удовое дерево и роза. Он сложный, переливчатый, густой, многогранный, как я уже сказала, по-разному может раскрыться на разной коже, но этим он и интересен. Хотя, возможно, не всем сможет понравиться, тем не менее, это 6 место в рейтинге самых притягательных, самых красивых женских ароматов по версии мужчин. Ну а на 5 месте
Один из моих самых любимых ароматов. Я бы дала ему, пожалуй, возможно, и первое место. И для меня он просто прекрасен, просто великолепен. Я говорю про легендарный, про знаменитейший гипнотический яд от Диора. Я могу петь дифирамбы этому аромату долго. Он действительно оправдывает свое название. Он притягательно гипнотическо-бальзамически манящий. Я получаю в нем всегда море комплиментов. Он точно нравится мужчинам. Манкий, нежный, таинственный. В нем отличная игра нот. Они попеременно вступают в свою игру. Это очень интересно, очень красиво и очень женственно. А вот четвертое и третье место практически совпадают. Здесь на четвертом месте аромат Libra, но его версия Intense. А на третьем месте все тот же аромат Libra от Yves Saint Laurent, но уже версия Le Parfum. Что интересно, что вот действительно практически один и тот же парфюм попал в рейтинг и сразу на высокие четвертое и третье место. В обеих этих версиях угадывается классическая Libra, ее ДНК. Без сомнения, есть некоторые отличия, но неизменным остается вот это яркое, очень сексуальное, чуть с напором, я бы сказала, звучание. Здесь слышна лаванда, здесь, конечно же, слышна ваниль. Я помню, когда Libra только вышла, все просто буквально сошли с ума, и я в том числе. Действительно, это очень красивый сексуальный аромат. Сейчас как-то мне немножко он поднадоел, но я вполне понимаю, все в восторге. Не так давно я и сама была в армии фанатов данного парфюма. И это четвертое и третье место рейтинга. Ну а кто же на втором месте? Кто взял сегодня серебро? И здесь, как всегда, ни один рейтинг не обходится без ароматов от Amouage. И это Guidance 46. Действительно, Amouage умеет создавать парфюмы. Это всегда запредельная стойкость и шлейф. Это всегда великолепное качество. Всегда это сложная игра нот, переливчатость. И этот аромат в этом смысле не исключение. Здесь солирует, доминирует для меня такая сочная, медовая, даже перезрелая груша. Она здесь очень такая кремово-ореховая, ванильная, очень красиво звучит. Ну а кто же занял первое место? Какой аромат стал лучшим женским ароматом, по мнению мужчин? Какой аромат мужчины на нас, на женщинах, считают наиболее притягательным, красивым, женственным и сексуальным? Здесь, кстати, все вполне ожидаемо. Это прекраснейшая женственная Делина от Parfum de Marly. Этот аромат – прекрасное соединение пиона и розы. Он женственный, он о весне, о страсти, он в одно и то же время и такой юно-легкий, но здесь есть и страсть, и искра, и это очень красиво звучит и очень комплиментарно. И прекрасная Делина – это лучший женский аромат по версии голосования мужчин со всего мира. Но на этом у меня все. Спасибо, что вы были со мной и смотрели это видео. Спасибо за ваши лайки, ваши комментарии, а также за ваши просмотры. Я все это, поверьте мне, очень ценю и очень вам благодарна. Напишите, пожалуйста, в комментариях, какой женский парфюм стал вашим любимцем и от какого парфюма вы просто без ума. Ну а я, как всегда, желаю вам хорошего дня и отличного вечера. И не забывайте, что вы прекрасны и вы уникальны. Всем пока-пока!